Степа, возьми меня замуж. А ты мне ноги лизать будешь? Да. Отлижешь, возьму. Нет, сначала возьми, потом отлежу. Я хочу, чтобы мы с тобой поженились так же, как Лена и Рома. Как? Как? Ну, взяли и поженились. Ни печати нету, Паша. Ну, хорошо. Зачем нам в печать в паспорте? Вот зачем она нам? Я вообще считаю, что это так глупо. Мы с тобой уже поженились. Нет, мы с тобой не поженились. А что мы с тобой сделали? Мы с тобой просто стали жить гражданским браком. А я хочу, как все нормальные женщины, белое свадебное платье, фату. То есть фату. Не была замужем? Не-а. Зачем все это надо? Типа, ты эти. Ну, я хочу так же, как Лена и Ром.